Привет, сегодня будем угадывать итальянских животных. Пишите в комментариях, сколько угадали. Уровень сложный. Глорба фрутадрилла. Фриго камелоба уэфо пердела. Капу капучино ассасина. Шимпанзини бананини. Ахахох бомбини гузини мой любимый. Трулюмери трулицира. А кто это полетел? Шпионира голубира. Ой, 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 бабрита бондитта. Лири-лирала. Делитесь результатами в комментариях, кто из вас настоящий итальянский гузини, и создавайте свои тесты на сайте testland.ru.